При встрече случайно что, не, не, не отворачиваться. Целоваться? <свяко> <свяко> <розови? свяко> Я расскажу вам, случай потом. Мы можем на там Не отворачиваться, здороваться, можно поцеловаться. Если мужчина и женщина целоваться, а мужик мужик будет Согласна.

Юра, можешь привстать чуть-чуть? Юра, привстать можешь? Привстать чуть-чуть, привстать. А ви вмієте в'язати, Подушечкою вже там як положено. а? Подушечка, Вилажували газу, а в мене є настоячі нові, ще й пені не один а десь штук десять. Ей, йо-майо! У нас тут піонери пішли, є пересети, ніфіга собі. Саша, ти щось там?

Держи, давай, держи мне тоже, держи. Пионерский газ, бежи, молодец. Ай, красивенький, красивенький. О, молодцы. Да, это вы придумали неплохо. Только ж теперь надо как-то сфотографироваться. А что в туалет завязали леки? Пропусти, пропусти. А ну давай, туда леки иди. А ну завяжи ему галстук. Завяжи лелекий галстук. Здравствуйте. Что там у нас? Там все нормально.

Этот поцелуй зафиксирован, между прочим.

Тихо, тихо, человек хочет сказать. Скажите, пожалуйста. Тихо, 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 тихо. Все, слушаем. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Я ничего не поняла. Вообще на таких мероприятиях нельзя говорить о политике и о религии. А мы не балакаем про это. я бы с удовольствием поцепила сейчас жутко плакетный флаг. А кабина наверное, зарплату А плакать, на плакать, и мы, мы, мы И вообще здесь здесь сидят. Слава Украине, слава нет. Героям. Не скажи, СССР лучше был. Слава, слава нас. Это дерьмо. Смерть врагам. На Украина а хороший президент, а а по Мы хорошие президенты, только Нет, Давайте я внесу. Я еще раз хочу повториться. У нас сегодня праздник встречи. 40 лет спустя. Мы вспоминаем школьные годы. Вот. может быть, вот. ведь они нас... Вообще мы, скажем так, воспитывались, у нас было счастливое детство. Да. Да. Вы вот вспомните да, вот мы... Все для детей. Был коммунизм. Да. Все было для детей. Вот я, допустим, считаю, что мы жили тогда при коммунизме. Почему да. мы не да, должны? Да, да, Почему мы не должны вспомнить да. то хорошее? Потому жили. что тогда было да, все для детей. Да. И действительно, да, наши да. родители, наши бабушки, дедушки нас Мы попали в счастливое детство. И я горжусь этим. Я этим горжусь. Потому что я вижу, как живут наши дети, как живут наши внуки. И неизвестно, как будут жить правнуки. Вот, хотя уже известно, я уже понимаю, как они будут жить. Но я считаю, Никак. мы попали все-таки в счастливое детство. И поэтому почему нам не вспомнить это? Давайте не будем о политике. Давайте не будем. Мы сейчас на встрече.